Карин Эл в зале? Не пришел еще. Олег Савельев, вы готовы? Выходите, пожалуйста. Олег Савельев. Олег Савельев. Вперед. Сейчас вы увидите эксперимент, а именно Олег попросил прозаическую свою миниатюру представить. Но я когда прочитал, это все равно в каком смысле, это поэзия, душа летит. Пожалуйста, Олег Савельев, называется как? Снег. Называется снег, да. Вперед. Фонограмму включите, пожалуйста. А музыка Васа Вины. Что музыка? Музыка Васа Вины. Васа Вины? Можно фонограмму? Музыку можно включить Олегу Савельеву? Так, у нас, по-моему, звукорежиссеры там отсутствуют. А, включают, уже идет. Сейчас, это пауза такая, пауза. Олег Савельев, «Снег». Мороз минус 25, но такой тихий безветренный день. Она улыбается, ее голубые глаза искрятся, как застывшие льдинки на солнце. Легкими одуванчиками, чуть кружась, падает снег. Она стоит, запрокинув голову вверх, без шапки, и что-то шепчет январскому небу. «Одень же шапку, ну!» — кричу я ей. «Какое там?» Алыми губами и языком ловит воздушную сахарную вату. Она тает иногда от ее дыхания. «Вкусно?» – спрашиваю я. Она смеется в ответ разливистым звонким смехом. Мотая огненно-рыжими волосами, в которые уже вплетаются нитки белой пряжи. Мягкий хруст под ногами. Это наш ангел под видом прохожего. Спешит прочь. Эта зима наступила как-то по-детски наивно и не спеша. Сперва листья накрыла легким почти тополиным пухом, однако слегка оттаяв, очнувшись от грез, повеяла низкой поземкой и, нырнув в глубину ноября, отразилась томными белоснежными сугробами на аллеях. Выдохнула рыжая, падая на летевший белый бархат спиной со всего размаха. И она лежала, раскинув руки в стороны. Из ее глаз, разбавив тушь мелким бисером, мелькнула слеза. «Ну ты чего, простудишься ведь?» Пытался урезонить ее я. «Как красиво!» Мечтательно выдохнула она. Я посмотрел на набухающие от великолепного свежего пуха ветви, на туманный просвет тротуара, сквозь серпантин становящийся все более зыбким. Покрывало зимы сбивается все выше и выше до самых облачных кромок, и перина небес прорывается кружащимися зорными перышками. И тут я вдруг понял, ей жарко, и жар у нее внутри никогда не закончится. И вот уже нет ни мороза, ни снегопада. Есть только ее взгляд пронзительный и страстный. Когда женщина любит, всегда горячо в сердце. Оно набухает, и ударами ритма норовит выплеснуть влагу. Оно постоянно стучит и стучит. Оно настойчиво просит, чтобы ему открыли. Как загнанная лошадь спотыкается, но не падает. А если и рухнет на землю, то уже насовсем. Беспечный издох иногда выживает, но разве это жизнь для него без скорости, без гула копыт, без криков? В этих скачках второй — это никто. 10 без ноля. Можно говорить о победах и поражениях, но это все разговоры в пользу бедных. Вот есть снег. Обычный и холодный, замерзшая влага в кристалликах. Никогда не думал, что буду так по-ребячески радоваться.
снегу в московском декабре. Он падает робко и тихо на чистой дорожке в городских парках, на проспекты и мостовые, а этот образ так и живет во мне. Смеется и поет колыбельную. Моя любовь спит. Что ж, друзья, не будем ей мешать. Пойдемте. Атмосферу создал. Это театр одного актера, я считаю. Спасибо огромное. Спасибо. Здорово. Олег Савельев!